Надуваем матрас, будем плавать в воде. Пока рыбалка удалась на славу. Рыбу поймали хоть на видео одну. Можно и поплавать теперь. Это что, плавание? За мной бегает! Это что, за плавание? Окачивается. Сейчас будем плавать по воде. Я, говорит, не буду купаться, и сам первый в воду лезет. На матрасе, в принципе. На матрасе прикольный, да? Поплыл. Так, ну тут придется надеть аквабокс. В нем будет слышимость плохая. Поэтому, наверное, в музыку вставлю. Здесь. Дальше. Зато сможем поснимать под водой. Такой вот лагерь у нас получился. 3 палатки. Одна большая. 6-местная. Ну там место даже на 8 или на 10 человек хватит. Наверное. Встань. Довольно неплохо было. Все, накупались. Вон эти дальше поплыли. Я сошел. Давай сальтуху назад. Ты главное, чтоб там не дно было. Офигенное сальто, во! Не, ну вода вообще огонь. Особенно у нас сегодня матрас есть. Это вообще зачетная тема. Че, как дела? Купаться хочешь? Завтра покупаемся. Завтра, да. А вы завтра не будете купаться, вы сегодня покупаетесь. Они говорят, завтра будут купаться. А вы завтра не будете купаться, вы сегодня покупались. Ага. А если перевернуть? Хватит. Перевернуть он хуже плывет. Он, да. Залезают пацаны. Залезают пацаны. Сейчас ногами залезут. Давай нормальную. Ну хоть раз делай сальтуху-то. Я не видела сальтуху. Не толкай. Что? Ну чё? О! Хоть одна. Ладно, все уже была. Иди давай. О, давай, давай, прыгай. Папа, я
целая банда тут пошла купаться. Огромная. Все плавают. Все хотят просвежиться. И не выложится, как на память скину. Вот, смотри. Иди, он стоит на ногах. Дай руку. Руку дай. Все, было прикольно. Искупались. Мы уже тут костерок разжигаем. Да. Опять плов Тогда готовить. отводи сама. Либо сама, либо Плов моя номер 2. Че, как ваши ощущения? Вода замечательна. Понравилось? Она мокра и влажна. Можешь полоснуть. Круто. Вторая партия плова шкварчит. Будто пережарилась. Кушать хочется, Кира? Хочется? Очень выживается. Очень, да? Выживаешь? Как Выживают. в Майнкрафте. Майнкрафтеры. Майнкрафтеры выживают хлебом. Нет. Губы синие, замерзла? И расскажи, в Майнкрафте много хлеб дают, да? Да, Кира? Дайте плов. Кир, да? Ну чё, рыбаки, как дела? Дайте мне удочку, я вам рыбу наловлю сейчас сразу. Все очень неординарно. Неизвестно, хорошо или плохо. Дай мне удочку, я тебе сейчас рыбы наловлю. Чё у тебя там? Рассказывай. Тапку порвалась. Где? Рыба укусила. Это кара за то, что ты ее ловишь. Уха-то будет. Конечно. Ты в магазин съездил за рыбой, чтобы уха была. Ксения этого возраста. Папа говорит, сикать хочу. Ну иди сходи, говорит, в море, посикай. Пошел, говорит, вот так устал, говорит, вытащил, говорит, и стоит сын. Вот лягушки квакать начали. Только не дождь, нет, только не дождь. Там все Лёха нашел, пошли. Дрова таскать. Я вот это принес, большое дерево. Там валялось. Ты молодец. Да. Тут плов и в ход пошли сосиски еще. Сосисоны. Перекус. А потом уже шашлыки будем делать. Лишь бы дождь обошел нас. Но, видимо, будет. А после дождя уже шашлыки можно жарить. Ну вот, дождик начался, как мы и ожидали уже недавно. Он ненадолго, да? Все прячемся. Сосиски жарятся до сих пор. О, это тут целая банда. Палатки. Все спрятались от дождя. Подушку дайте. Ой, вы на матрасе даже. Подушку дайте. Подушку. Подушки нету. Пойду я тоже спрячусь, пожалуй. Хоп-хоп. Куда мне, куда? Мне сюда. Все. Прячемся в нашу палатку. Кушаем в суровых походных условиях. Кто хлеб хотел? Как так? Хлеб я взял уже. пришли с клеенками, так что Суровые условия. Только детям нравится походу. Вот кто лучше всех устроился. отдохни там все. Вечер начался в колхозе. Блин, реально чувствую себя как в деревне. Это идет вообще, Сейчас короче, будем жарить шашлыки скоро. ну, Готовимся к ночевке заодно. Детей у нас прибавилось что-то в лагере. Больше стало. не имеет права брать распечатку. Там тоже народу Имеет прибавилось право брать только транспорт. намного. А транспортник это администрация города. Администрация республики где там?
Рыба сегодня поймалась только одна. Не знаю, может, ночная рыбалка будет. Ты что делаешь? Раскапываешь траншею? Мамонта ищет, мамонт. Мамонты? Раскопки ведешь? Откапываю скаду. Чего? Откапываю скаду. Ладно, я не понял, понял, что ну это. ладно. Да. Я каду-то. Это наш ночной костер. Основные три Это мангал. Такой. Внимание. А чё не нарубил дрова? Они прогорят, потом Это складывают. просто перекидывают, зачем их рубить? Да знаю. Просто на видео спросил. Да. Какой ты умный. Разгорайся. Вон еще кто-то пришел на шашлык ночной. Давай накладывай еще покрупнее теперь. Голодные дети жарят сосиски на шампурах. Че, уже скушал? У меня губы были черные. Они сейчас черные. Дима. Молодцы. С голоду не умрете. Сосиски в Майнкрафте жалко не добавили. Присоединюсь к этой сосисочной движухе. Пожарю сосисочку, пожалуй. Ты не жаришь сосиски. Жарю. Ой, мам, ты готовишь пожариться. Ты готовишься. Вот, все жарю, смотри. А теперь жаришь. О, будет у меня вкусная сосиска. Ну прямо. Пожарил, дай другим, говорит. Оу, А тебе зачем? какая у меня сосиска получается? Черненькая. Все, наверное, можно кушать уже. Блин, еще в зале. Ладно, нормально. Дымом буду. Так вот. Сосиска прям с шампура. Как вкусная. Со вкусом костра. Ничего, сейчас у тебя тоже дожарится. Вкуснясно. Кайф. Рыбаки не успокаиваются. Мы хотим поймать щуку или сама, или куропатку. Чем мы ловим-то? Хотя бы карася. Хотя бы карася. А? Всю ночь будем ловить? О, конечно. Вот так вот оставим, на ночь и пойдем. Надо палатку сюда принести, дежурного оставить, который будет слушать колокольчик. Вот вы свою палатку возьмете. принесете. Нет, спасибо. Наша большая. Слишком народу много будет возле рыбы. Спальники сюда придешь и все. Вот, шашлыки пошли наконец-то. Сейчас я их пожарю, поверчу, покручу. То, что там лежит, там мытое? Красота. А перца не знаю, я мыл дорогую перца, как там оказалось. Чувствуешь запах? Он там сейчас пацан сидел, говорит, скорее. Вечерние посиделки у костра. Ох. Дайте присяду. Костер красиво горит. Тебя колено сейчас прождет. Не, нормально у меня все. Вообще-то мы стараемся. Что там свои камеры включать? Костер снимаем. Нифига себе искры летают. Все, шашлыки практически готовы. Можно сказать. У нас тут стол соорудили. О, вон была. Что-то начинается. Так, губка Боб, квадратные штаны. Я думал, котелок хотите помыть? Котелок я замочила, пока не мыла. Понятно. Подрабатываешь здесь. Еще и спеть можно. Вот они, грибы, которые мы вчера собрали, но никому не показали. Жарится. Тут костер горит. Какой-то. Прям Вот, да. Он уже давно там. Недалеко. Ночные истории. Там я говорю, тишину поймали. Катя, да хорошо, тихо, дети не шумят, вообще не шумят, такая тишина. Я говорю, если вот сейчас бы стульчик, я говорю, я бы прям посидела бы, послушала бы, просто тупо тишину. Нас, прикинь.
Балафист икру. Любишь Кальян. кальян? Костер. Я Уже не могу. час ночи Вот, ну, в почти. чем прикол курить Пол кальян? первого. Уже вон там светлеет немного. Пару тяжек сделаю, дым почувствую. Я тебе скажу, в чем прикол. Федя, знаешь, в чем прикол кальян курить? Не особо. Приходит 6 баб, заказывают один кальян и сидят 5 часов с ним. И ничего больше заказывать не надо. Ну, Больше не могут заказать, потому что бабла у них нет. а он не Зато кальян Нет, не есть. все кальяны. Есть слабо Нет. никотиновые, есть без никотиновые, есть Там сильно никотиновые. никотина вообще нету, там только табак. Табак, вот именно табак. А там Без никотиновый табак. табак. А время уже 2 утра. Ну ладно. Мы до сих пор сидим. Скоро рассвет. Они забрали один стул. Вон он стоит, по-моему, там. Пойду посмотрю, что Федь делает. Походу еще шашлык остался, да, Леха? Да, утром это сварим жаркое. Вон. Федя рыбу ловит. Ну, значит, шашлык завтра также пожарим. Рыболов, ты чё не спишь? Воин. Птички поют, утро уже. Рассвет надо встречать. Так вот, 2:30 уже время. Мы все еще сидим у костра. Самые стойкие. Лагерь. В тишине. Висят вещи, сушатся. Тишина полная. Шашлындос еще остался на завтра. Даже грибочки остались, которые мы собирали. Вот они тоже. Ну, на утро уже получается. Не на завтра, на сегодня это все. И одинокий рыбак ловит рыбу с 5 удочек. Такой вот поход. Скоро будет день-два. А пока, наверное, уже пора спать. Или рассвет можно встретить. Пришел рассвет смотреть. Вот тут вроде восток, вот с этой стороны. Но он уже наступил, и солнца пока не видно. Оно за облаками, за тучами. А тучи, тучи как люди. А вот наш лагерь с другой стороны. Еще не спит народ. Но уже собирается. Потому что 3 часа. Надо чуть-чуть поспать. И можно дальше тусить. 3 часа утра. Нам нифига не холодно. Уже теплее, кстати, заметил, да? Да. Сейчас, Возле кстати... костра вообще тепло. Да, нет, а вообще даже так теплее стало просто на улице. Сейчас еще час назад холодно было, казалось, такое ощущение, что холодно. Сейчас уже, видимо, посветлело, потеплело. Даже ходишь, теплее гораздо ощущается. Ну все, время уже 3 с лишним. Все разошлись спать. Я один сижу. Получается. В лагере практически тишина. Ну, кто-то еще укладывается только. Птички кричат. Штиль на озере, пруду. В общем, тоже, наверное, надо мне собираться спать. Пока я сплю, подписывайся на канал. Будет больше всяких крутых видео. Поэтому давай, сладких снов. Время 6 утра, все спят. Я вышел удочки посмотреть. Раз все спят, это не рабочие. Остальные, по-моему, ни хрена ничего не поймали. Поплавок как был, так и торчит. А мне не спится, что ли? Получается. Рыбаки говорили, встанем в 5 утра. А где? Время уже 6. Никто не встал. Все дрыхнут. Конечно, кто тут встанет? Она не сверлит, лежат. Нормально.
замерзли. Что у нас с утреца? Жаркое будет. Шашлык еще остался. Сейчас Салатик. шашлык на это. Грибы остались. Шашлык на жаркое поставил мясо. Да. А тушенка есть там? Там ты говорила, будет Ты еще хочешь мясо отдельно? Ты говорила, будет Можно. Почему нет, тоже много. Так. Взялся за дело, солдат. Молодец. С утреца бодрячком. Я вот что говорю, обычно этот дольше спит, чем ты. Сейчас наоборот, да? Старею, походу. Ты молодеешь, наверное, Федя стареет тогда уж. Если он... Там потоньше ножик есть. Или посмотреть улов в 10 часов. Давай посмотрим, что там поймали. Ну чё? А? Потому что я его перекинул. Охереть, ты его перекинул. Если он там стоял на моей этой. Пустой крючок перекинул, да? Че там перекинул? Тут даже червяка нету. А у тебя был там червяк? Да. Ну его мальки, походу, обглодали. Ловит, клюет. Я. Сматываем удочки. О, лягушка. тебе. Ой. Сматываем удочки. Ну зато вчера одну рыбку хоть мы поймали. Да, выпускай червячков на свободу. Выпускай кракена. Пошел. 89-го года рождения. Хорошо идет. С утреца чаек. Одноклассник был. Достать? Печеньки. Там, да, печенье. Вот там еще печенье. Макс, достань. Вон там пакетик. Блин, я даже фамилию забыл его. Йох, дайте мне печеньку. Иди возьми, нихера ты. Так вот держи, как все. А что унесли? Жопу лень поднялся. Тебя не проливать. Стул потеряю. А ты Ну этот. Хоп и пошел. Ну ладно. Хлеб у нас тут есть, да? Теперь у нас точно жаркое. Еще шашлыки есть и грибки. Нормально. Первый сильнее наедимся, второй поменьше наедимся. Картошечка. Все закипело, готово. Так, давайте быстрее, да? Блин, кто? На, быстрее. Давай, давай. А, горячая. Держи. Его хлебушек перекинут был. Это моя, Игоря, с салатом. Это кому была? Салатом. Да, там у меня был салат, это моя, короче. Держи. Спасибо. Давай вот это мне тогда. Аккуратней. Саш, тарелка. А ложки-то нету. Вилками. Вилками. И Ну ладно. потом бульон допьешь. Дохлебаем, да. Хлеб никто не видел? Хлеба нету. Вчера кончился. На, Неожиданно. Обычно А вот есть батон, хочешь? два кусочка там. Пойди-ка. Обычно хлеб не едят. Вечно его много остается. Держи. Спасибо. Саш! Саш! Снимай! Не снимай! Не снимайте, говорю я. Все, выключаем. Скажи, подписывайтесь, ставьте лайк. Да. Все, пообедали. Немного надо тихий час сделать. Передохнуть. Так вот, поспим немножко. А потом шашлыки дожарим и грибы. Куда ты идешь?
Почему ты говоришь, Такая одной вот ногой древняя игра у нас ногу не- после Нет, шашлыков. это destinация. Так, там она называется земельки. Он самый опасный человек стоит. Сейчас будем играть. Ну, у тебя рыжие глазами такие мощные, да. Напополам сначала раздели, Да. Бери как-нибудь уж там. потом еще раз напополам. 8. Сейчас 4. Вот на 8 Надо 8, чтобы было. нормально было бы. Потом Давай, так что что придется играть тебе. Если отдам кому-нибудь потом. Смотри. В аренду скажи. Да. Так, И всё, еще 8. давай на 8. Да. Отдайте к нам. Круг большой. Все, играем. Игра в самом разгаре. Опа. Пошло дело. Я тут в серединке. Собираемся домой потихоньку. Да, Лёха, поиграли в игру. Кто выиграл, не скажу. Пишите в комментариях, что думаете. И играли ли вообще в такие игры? Вот, с ножичками. А так все. У нас поход подходит к концу. Мы уезжаем. Рыбы наловили 10 ведер. Но ее вам, конечно, я не покажу. В смену еще куча народу вон приехала сегодня. Так что смену сдал, смену принял. Ну все, прощай, озеро. До новых встреч. Тут, кстати, прикольно то, что дно песчаное. Заходить в озеро очень удобно. Только вот на второй день погода подвела. Мы думали, весь день будем купаться, солнце будет, на матрасе плавать. А тут такое пасмурно, в общем, и не очень тепло. Поэтому не стали купаться, не стали рисковать. И уже собираемся домой. Все, всем пока. Подписку не забывайте. Всех люблю, целую, обнимаю. Про мусор мы тоже не забыли. Его, правда, за ночь собака расшвыряла немного. Ну да ладно, мы сейчас соберем и увезем. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, колокольчики, комментарии пишите. Правильно. Ты чё?